В старину говорили так: не свисти, денег не будет. Впрочем, и сейчас резкий свист, появившийся под капотом, тоже свидетельствует о грядущих финансовых затратах. С понижением температуры воздуха сразу после пуска промерзшего двигателя иногда появляется сильный писк или даже верещание со стороны приводов вспомогательных агрегатов. По мере прогрева противный звук, как правило, исчезает, но игнорировать его появление никак нельзя. Для предотвращения более неприятных последствий необходимо снять приводной ремень и вручную прокрутить, подергать и пошатать каждый шкив и каждый ролик, через которые передается вращение. Изношенные подшипники с высохшей смазкой или при отсутствии таковой однозначно следует заменить. Это касается любого вспомогательного агрегата. Иногда источником визга служит истертый задубевший ремень. На его изношенной рабочей части обязательно будут видны поперечные усталостные трещинки. При первых признаках проскальзывания меняйте все изношенные компоненты и приводите в стройный порядок весь хоровод из шкивов и роликов. Таким образом вы обезопасите себя от внезапного обрыва ремня и остановки посреди дороги.